Сумерки, пятница, облака куда-то плывут за моим окном. Кажется, знают наверняка, куда надо плыть им в небе своем. С другой стороны от окна сижу я. Куда-то плыву, о чем-то пою, мечтаю, считая, что эта мечта должна обязательно быть наяву. Я человек, они облака. Что общего может быть между нами? Мы точно знаем, наверняка, куда мы плывем своими мечтами.